Давида Рахамия, Народный проект. Давида Рахамия. Голова ради волонтерів Міністерства оборони України здійснює координацію усіх волонтерських організацій. Був одним з перших волонтерів, які забезпечували потреби української армії, заснував національну платформу зі збору коштів People's Project.com» і зібрав близько трьох мільйонів фунтів стерлінгів на потреби української армії. 3 жовтня 2014-го став радником міністра оборони і головою ради волонтерів Міністерства оборони України, аби допомагати українській армії змінюватись відповідно до сучасних стандартів у грудні Тисячі 2014 року президент України надав Давиду українське громадянство. У серпні 2014 року був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Мені э, волонтером прийшлося, мабуть, стати. Во-первых, я мені було 12 років, Я вынужден був вместе со своєю сім'єю покинути. Я жив в городе Гагра в Абхазії. И в один день мы, будучи довольно зажиточной семьей, потеряли все, что у нас было, и просто в чужую машину сели и уехали. У меня до сих пор дома есть маленькая рубашка, в которой я уехал. И так мы начали скитаться, в принципе, там, немного пожили в Грузии, немного в России, и в конце концов осели в Николаеве. Я закончил там школу золотой медали, у меня не было, к сожалению, никакого дяди прокурора, который мог бы мне помогать. И, ну, как бы, я считаю, что я человек, который создал себя сам. На сегодняшний день я довольно успешный бизнесмен. У меня компания IT, которая работает около 400 человек. И когда в Николаеве, когда произошла аннексия Крыма, то по сути у меня не было выбора, потому что второй раз в жизни одни и те же зеленые человечки ставили под угрозу мою жизнь и жизнь моей семьи. И пришлось фактически делать такой выбор. Или убегать снова, потеряв все, или сделать все, что от меня зависит для того, чтобы этого не произошло. Я выбрал, естественно, второе. Я поехал на Чангар, посмотрел, как стоит наша 79-я мобильная бригада. Мы сделали, можно сказать, инновационный проект в стране в тот момент. Мы сделали онлайн-платформу, в которой в реальном времени сразу же показывали все деньги до копейки, которые люди жертвовали на конкретный проект с конкретным бюджетом. Мы сразу же туда подгружали всю отчетность. Мы с первого дня выбрали принципиальную позицию: все покупать по безналичному расчету и все передавать на баланс вооруженных сил, потому что это тяжелее украсть. Сегодня никто не говорит о проблеме, что не только собрать деньги, это была проблема и сейчас она есть. Есть еще проблема сохранить то, что вы купили за народные деньги, отдали в армию. Вы видите, постоянно происходят, э, люди демобилизуются, забирают с собой дорогостоящий тепловизор у своих же побратимов. И в конечном итоге пытаются его за бесценок продать. Поэтому у нас работают ревизоры, это военнослужащие, которые ездят по частям согласно актам и проверяют, покажите, что все работает, покажите, что это все есть. После этого, я приш... когда мы собрали, довольно... мы собрали на сегодняшний день около 82 миллионов гривен. Когда я понял, что это на самом деле это деньги, которые люди после налогов жертвуют. Очень страшно на самом деле видеть бабушку, которая получает 1700 гривен, и 50 гривен отдает на допомогу ребятам. Понимаете? И после этого я понял, что Министерство обороны, извиняюсь за выражение, просирает миллиарды в это время. И я принял решение, что нужно прийти в Министерство обороны, и сказать им в лицо о том, что они такие мудаки, которые просрали величайшую возможность 5,6-5, которые люди отправляли, э, они просто люди понимают, люди, ну на самом деле эти деньги не украли, я в конце разобрался, но они сделали этот настолько запутанный процесс, настолько бюрократическим, что все люди просто не понимают, куда делись эти деньги. И я сказал, давайте сделаем таким образом, давайте позволим волонтерам, которые за это время, до этого не будучи ни военными специалистами, ни медиками, Армен не даст соврать, большинство медиков в АТО, ну вернее волонтеров медиков в АТО не имеют медицинского образования, но тем не менее они отлично выполняют свою работу. Я говорю, дайте возможность этим людям прийти в систему и попытаться ее сломать изнутри. Слава Богу, высшее политическое руководство нельзя сегодня жаловаться на то, что оно не поддержало эту идею. И президент, и новый министр обороны текущий Степан Тимофеевич, они разрешили это, попробовать это сделать. Так появился проект «Волонтерский десант», и действительно не получилось, может быть, сделать то, что мы хотели таким нахрапом взять в штурмом 12 человек, штурмом количество, целое министерство и генеральный штаб, в котором работает 1700 чиновников. Но тем не менее, брешь мы там пробили. Сегодня это все трансформировалось в проектный офис, и сегодня настало время, когда вот все эти волонтеры, если посмотреть на лестницу, на юридическую сотню, которая сегодня издает методички, которые министерство обороны не в состоянии вообще издать, просто потому что у них ну, в руках находится колоссальный опыт, накопленный за эти полтора года, и государство на сегодняшний день. Почему вообще появились волонтеры? Просто потому, что государство импотент, оно не в состоянии выполнять свои обязанности. Сегодня полтора года спустя волонтеры стали некой такой виагрой для государства импотента, и оно с горем пополам два раза в неделю выполняет свои обязанности. Но это еще далеко до того, чтобы это государство можно было считать таким, каким оно должно быть. А виной этому, на самом деле, в том числе и все мы. Если вы сегодня посмотрите на город Киев, то в пятницу вечером и в субботу вечером самые большие пробки, а не в понедельник. Это что означает? Что люди лазят по ресторанам, ночные клубы полные и войны нет. И они максимум могут посмотреть, то есть если посмотреть всплески пожертвований, то они происходят только тогда, когда наступает полнейший ну, уже бардак, когда аэропорт, дебальца, вот тогда есть всплески. А сегодня, когда каждый день умирает 2-3 человека и происходит 10 ранений, то войны нет. Вы понимаете, насколько мы очерствели все вместе? И я сегодня считаю, что самая большая проблема – это, а, нужно интегрировать волонтеров в системы, чтобы они их ломали, и, б, нужно кому-то передавать эстафету. Люди за полтора года выдохлись, люди обеднели, им нужно заниматься чем-то, то есть никто не хочет идти в министерство на зарплату в 1700 гривен. Просто нельзя в Киеве выжить на 1700 гривен. Хотите или не хотите? Не нужно приводить примеры про учителей и врачей. Да, это тоже проблема. Но если кто-то сегодня что-то хочет поменять, нужно с рынка брать профессионалов. А эти профессионалы на рынке у меня на работе студент, который приходит на работу, мы ему платим 300 долларов. Это 6 тысяч гривен. Так почему полковник, если это квалифицированный полковник, который должен тренировать бойцов, он должен получать 2000 гривен. Об этом никто не говорит. Говорят про коррупцию там и так далее абсолютно вообще. верно, нужно Они их занимать, их нужно нет, уменьшить нет. количество, нужно уменьшить количество, а нужно взять бойцов, из кто, нужно этих бойцов из привести. страны при этом не будет э абсолютно согласен, нужна контрактная армия, нужно платить достойные деньги этим людям, нужно их шанувать как вы говорите, нужно всех награждать и тогда в стране наступит порядок и тогда никакая расе